Здравствуйте, друзья! Мои имя Захар Белинский, я доктор народной медицины, практикую в городе Ростов-на-Дону. Сегодня хотел бы рассказать вам о противокашлевом средстве, которое помогает при любом виде кашля и помогает всегда. Можно сказать, действует волшебным способом. Итак, да, действует и на детей, и на взрослых, и на стариков. Действует, помогает и при коклюше, и при мокром кашле, и при сухом кашле, и при просто бухиканье, покашливании и так далее, то есть помогает всегда. Что нам для этого понадобится? Понадобятся кусочки, два кусочка чеснока размером где-то 5 на 5 миллиметров. И мы прикладываем их на первую фалангу большого пальца, чуть-чуть выше ногтя, вот на эти места. Прикладываем и сверху наклеиваем лейкопластырь, то есть фиксируем кусочки чеснока на этих местах. И держим настолько долго, насколько это нам необходимо, либо настолько возможно, исходя из возможности кожных покровов. И если кожные покровы у вас слабые, чувствительные, то в том месте, где был чеснок, вы получите раздражение. Чтобы снизить это явление, можно сделать следующее. Наклеить под чеснок какой-нибудь тоненький бумажный лейкопластырь. Или положить какую-нибудь очень тоненькую такую бумажечку, например, которая используется для заворачивания лезвия, опасного лезвия. Вот положить такую бумажечку, сверху него положить чеснок и сверху еще это все заклеить лейкопластырем для крепкой фиксации. Действует очень хорошо, действует, можно сказать, просто волшебным образом, помогает при абсолютно любых видах кашля. И клеим на оба больших пальца, и справа, и слева. Был рад помочь, с вами был Захар Белинский, до новых встреч.